Okay. So, tonight we'll talk a bit from the Srimad Bhagavatam. Сегодня мы поговорим о Бхагаватам. He's never heard of it, has he? No. Вы никогда не слышали, правда ведь? First time. First time. Хорошо. Bhagavatam, special scripture. Бхагаватам — это особенное писание. If all the Vedas are the tree, Nigama Kalpa Kago Galatam Phalam, Sukhamrita Abhidhita Samhiti, then the fruit is the Srimad Bhagavatam. Если все веды подобны древу, то фруктом, плодом является Шримад Бхагаватам. So it's the fruit of all Vedic knowledge. То есть это как бы плод всего ведического знания. Other scriptures are mixed with many other topics. Другие писания смешаны с различными другими темами. Shrimad Bhagavatam is called the Amal Puran, the pure Puran. Но Шримад Бхагаватам называют Амал Пурана, то есть чистая Пурана. No materialistic topics. Нет никаких материальных тем. Okay. So, Krishna Tulya Bhagavatam Vibhu Sarasraya Pratishlok Pratyakshara Nanata. This Bhagavatam is considered incarnation of Krishna himself. И этот Бхагаватам считают инкарнацией самого Кришны. So in every verse, every word, many meanings may be there. И каждый стих, он имеет множество значений. Jiva Goswami said, one may know all scriptures, but has not studied the Srimad Bhagavatam, he cannot be called a learned person. Есть 12 разделов. Okay. Сегодня мы немного послушаем из 11-й песни с вами. Right? Некоторые религии учат, что все отношения плохи. Especially Buddhism. Они говорят, что этот мир ложен. This world has no inherent existence. И у этого мира нет на самом деле существования. You also do not exist. Вы тоже не существуете. When you attach to yourself to this world, you suffer. И если вы привязываетесь к этому миру, то вы страдаете. No, it's true that attachment to bad things gives pain. That is true. Это правда, что привязанность к плохим вещам несет в себе боль. But attachment itself is not bad. Но сама по себе привязанность, она неплоха. The only little bit of happiness we have in this world is the affection we find from mother and father, wife, children, friends. Единственная радость, которую мы можем найти в этом мире, это взаимоотношения с отцом, с матерью, с детьми. То есть какое-то счастье в этом есть. So attachment is not bad. Сама по себе привязанность, она неплоха. But you're attached to the wrong thing, you suffer. Но если вы привязываетесь к плохим вещам, то вы страдаете. If you attach yourself to the right thing, you find happiness. Но если привязываетесь к хорошим вещам, находите в этом счастье. So the Vedas teach the soul is made of Anurag, the soul is made of attachment. И веды учат, что душа создана из анураги, то есть она сделана из вот этой привязанности. The soul is made of pure attachment. Душа создана из чистой привязанности. That is called rag. И это называется раг. No. На своем чистом уровне вот эта привязанность, она направлена исключительно на Кришну. Maybe we could turn off all these lights. Not you, someone else. Okay. Yes. Yes. That's why I didn't want Suresh to do it. So when it's pure state, the soul has attachment only to one object. И на своем чистом уровне душа имеет привязанность только к одному объекту. And that gives happiness, bliss. И это дарует счастье, радость, блаженство. No. What's that echo? You destroyed everything. Okay, don't know. So
So problem is when the soul comes to that this world, that pure attachment to Krishna becomes transformed to attachment to these things, other things. И проблема в том, что когда человек, душа привязывается в этом мире к чему-либо, то ее привязанность к Кришне, она перенаправляется на привязанность к этому миру. So Bhagavatam is that medicine. И Бхагаватам является лекарство. Don't be attached to this world, be attached to Krishna. Не будьте привязаны к этому миру, будьте привязаны к Кришне. So renunciation, this is one servant of devotion. И отречение — это одна из служанок преданного. Oh, Lakshmi, thank you for coming. What are you doing? All day. Even devotees not come for program on time. Who will come? They were cooking. Just даже преданные должны приходить вовремя. So, 11th canto teach about renunciation. И 11 глава Шримад Бхагаватам учит нас отречению. But real renunciation, not false renunciation. Но настоящему отречению, не ложному. Чайтанья Махапрабху taught the difference between these two types of renunciation. И Чайтанья Махапрабху, он объяснял разницу между двумя этими видами отречения. One is monkey renunciation. Одно из них — это отречение обезьяны. Обезьяны. The monkey lives in the forest. Обезьяна живет в лесу. He has no house. Too much attachment for things. Потому что в сердце у нее очень много привязанностей. So an external show of renunciation, this is called monkey renunciation. Оно называется обезьяньим отречением Марка Вайраги. Marka vairagya na kore lokere dekha. Just to make some external show, don't be a monkey renunciate. То есть не нужно показывать какое-то внешнее шоу и не нужно быть вот таким и проявлять такое обезьянье отречение. Instead, Mahaprabhu taught proper renunciation. И вместо этого Махапрабху объяснял, что же такое истинное отречение. Attachment to Krishna is perfect renunciation. Привязанность к Кришне — это совершенное отречение. Krishna says in Bhagavad Gita, upon experiencing a higher taste, he gives up the lower taste. И Кришна в Бхагавад Гите объясняет, тот, кто избавляется от низших вкусов, обретает высший вкус. So experiencing Krishna, one automatically loses interest in everything else. То есть тот, кто получает опыт общения с Кришной, он автоматически избавляется от всех остальных вкусов. Then how we see this world? Тогда как мы увидим этот мир? This world is not to be rejected. То есть этот мир, он не должен быть полностью отвергнут. Anasakta visaya yataham upayunjate nirbandha krishna sambandha yuktam vairagya uchate. To see everything is also related to Krishna, this is proper renunciation. И истинным отречением является то, чтобы видеть все в связи с Кришной. It is perfect renunciation. Это совершенное отречение. The devotee is surrounded by all things in this world, but is not disturbed because he knows this is all paraphernalia for Krishna's service. И поэтому преданные, несмотря на то, что они окружены столькими вещами в этом мире, это не проблема для них, потому что они воспринимают это как параферналии для поклонения Кришне. This renunciation is natural. И такое отречение является естественным. Just like Madan Gopal invites me to his house. Как, например, если бы Мадана Гопал пригласил меня в свой дом. I cannot become attached to anything because I know everything in this house belongs to him. Я не могу привязаться ни к чему в этом доме, потому что я знаю, что этот дом мне не принадлежит. I cannot steal property belonging to someone else. Нельзя воровать то, что принадлежит кому-то еще. So 11th canto give all these different type of instructions. И 11 глава дает все эти виды наставлений. These days people so busy collecting. В эти дни люди так заняты тем, что они накапливают. This gives so much distress and disturbance. Но это дает так много беспокойств. Нужно устремляться к этому. In the same way, no one plans how to suffer. К тому, чтобы страдать. It comes automatically. Это right? Приходит автоматически, правда ведь? No one plans how to have a bad day. Никто не планирует иметь плохой день. No one plans bankruptcy. Никто не планирует стать банкротом.
No one plans death of friends and relatives. Никто не планирует смерть друзей и родственников. Without planning, it comes automatically. Без того, что мы планируем, это автоматически приходит к нам. In the same way, don't try too much for enjoyment. И таким же образом не нужно чересчур прилагать усилия для того, чтобы наслаждаться. It also comes automatically. Это также приходит автоматически. So instead of trying to gain happiness and remove miseries, one should just tolerate them. И поэтому вместо того, чтобы стремиться к счастью и избегать каких-то неприятностей, нужно просто терпеть. Yes, we cannot solve the problems of this world. Мы не можем решить проблемы этого мира. Why not? Почему нет? Because God's in control of everything. Потому что Господь контролирует все. Everything is exactly as it should be. Все на самом деле, оно как бы такое, каким так, должно быть. So don't be disturbed by that. Поэтому не нужно особо беспокоиться по этому поводу. Gurudev said is we are very probably is we are very busy trying to solve the problems of this world. И наш Гурудев говорит, что мы так сильно заняты тем, чтобы решить проблемы этого мира. We're using all our energy for that. Мы используем для этого всю нашу энергию. Like a big wave. Как большие волны. We use all our energy to cross the wave. Мы используем всю нашу энергию, чтобы как бы пересечь эту волну. A thousand waves are coming. Но сотни других волн, тысячи других волн идут к нам. In Bhagavad Gita, Krishna gives the example. Пример. Like some вода. Both happiness is also temporary. И счастье и страдания — это все временно. And suffering is also temporary. Счастье и страдания — они временно. We should not become attached to either. Мы не должны и к чему привязываться. Instead, in all circumstances, we should remember Krishna. И несмотря на все обстоятельства, мы должны памятовать о Кришне. Okay, Vijaya, very good. So, today is the story of the Avanti Brahmana. И сегодня расскажем историю Иванти. Brahmana. Брахмани Иванти. One area in India is called Avanti. И одна из областей Индии называется Иванти. South India. Это в Южной Индии. So he was born there. Он там родился. He was born in a very aristocratic Brahmin family. Он родился в очень аристократичной брахманической семье. He had so much wealth. У него было так много богатства. And he was very greedy. И он был очень жадным. Instead of just being satisfied, he was always trying to collect more and more. И вместо того, чтобы быть удовлетворенным, он все больше и больше копил. Vijaya, give me the phone. Vijaya, дай телефон. Some business. Yeah, exactly. Don't be greedy. Не будь так жадна. So, he was so greedy, always thinking how to get more, how to get more. И он был таким жадным и все время думал, как больше и больше получить. Come sit, mother. Проходите, матушка, садитесь. Like the bee. Как пчела. Bee is very foolish. Пчела очень глупая. Especially in summer, he's working very hard. Особенно летом она работает очень тяжело. I think bee have to visit like 2,000 flowers to make one teaspoon of honey. Я думаю, что пчеле приходится облететь более 2000 цветов для того, чтобы сделать одну ложечку меда. Чайную ложку меда. In summertime, he's working very hard. И в особенности летом ей приходится работать очень тяжело. Collecting, collecting, collecting. Собирая. But he doesn't know, he cannot enjoy that honey. Но она не знает, что она не сможет насладиться этим медом. That will be taken by someone else. Кто-то другой заберет его. The medvede. Медведь. He will take. Он может забрать. The honey collector, he will take. Или тот, кто сборщик меда. So we should not be foolish like the bee. И мы не должны быть такими глупыми, как пчела. Collecting, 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 but cannot enjoy that, cannot take that with us. That will be taken by someone else. То есть собирая. Мы не можем наслаждаться этим, забрать это с собой. Кто-то заберет это за нас. So, this Brahman also was a ferocious miser, a terrible miser. И этот Брахман, он был очень таким скупердяем. He had lots of money, very greedy, how to get more. У него было огромное количество денег, но он был таким жадным и все время думал, как получить больше.
But he would never even spend the money on himself. Но он никогда даже не тратил эти деньги на самого себя. And he would never spend the money on his family members, relatives. И никогда не тратил эти деньги на своих родных, на свою семью. We know people like this. Мы знаем людей подобных этому человеку. I read a story. There was one very, very wealthy man in America. Я читал одну историю. Был один очень-очень богатый человек в Америке. Super wealthy. Супер богатый. But when he died. Но когда он умер. He was living in one tiny room in New York. Он жил в одной очень маленькой комнате в Нью-Йорке. Even he not put on the heating to save money. И он даже не включал обогреватель для того, чтобы экономить деньги. He not even spend money on food. Он даже на еду не тратился. And like late at night, he would go to the restaurants and collect the old bread and eat that. И вечером очень поздно он ходил по магазинам и собирал вот старый хлеб. And he died of malnutrition. И он умер от того, что у него было недоедание. He was so wealthy fellow. Но он был очень богатым человеком. So some people have this mentality. У каких-то людей есть такое умонастроение. So much money, but not even spend on his own food or nice clothes. Так много денег, но при этом они не могут купить себе хорошую еду или одежду. And he never spent on any family member. И он никогда не тратил на своих членов семьи. He never even spent anything for charity. И никогда не тратил на благотворительность. Performance of any festivals. Проведение каких-то праздников. Even marriage of own sons and daughters. Даже на свадьбу своих сыновей и детей. So everyone became against him. И все настроились против него. His own family hated him. Его собственная семья ненавидела его. He had no friends. У него не было друзей. Everyone became against him. И все настроились против него. So, he lost all his wealth. И он потерял все свое богатство. Because money very hard to make. Потому что деньги очень тяжело заработать. No, very hard to bring money. То есть очень тяжело их собрать как бы. And when you have it, where to keep it? Но когда они уже у вас, то вы думаете, как же их сохранить? Maybe you have experience. Sometime you have to go to the bank when you have a lot of money. Может быть, у вас есть опыт, иногда у вас какая-то большая сумма, вы отправляетесь в банк. Or sometimes you have to transport money for someone else. Или иногда, может быть, нужно перевести какую-то сумму денег для кого-то еще. And time is so much tension. И тогда вы испытываете такое большое напряжение. Especially near on the train, too much afraid someone will steal my bag. Then night time you cannot sleep. Думаем, что кто-то украдет нашу вещь, сумку. Everyone have that experience, right? У всех ведь есть этот опыт. So money very hard to get. Деньги очень тяжело получить. When you have it, too much tension. Но когда они у вас есть, то столько напряжения появляется. And when you lose it, so much pain. А когда вы их теряете, такая боль. And it must go. Но они должны уйти. We believe wealth is called Lakshmi. Мы верим, что богатство называется Лакшми. That will go. That will leave. И то богатство, которое не используется для должным образом, оно покинуть вас. Someone cheats you. Кто-то вас обманет. Rob you. Дети крадут. Говорил. Мне банкомат. And we would say, yeah. Wife taking. Дети берут, жена тянет. Relatives take. Родственники тянут. Thieves take. Воры. Government take. Что-то забирает правительство. Anyhow, all he lost all his wealth. Так или иначе, он потерял все свое богатство. Number two, he lost everything. Мало того, того, что он мне давал, он еще и потерял все. Everyone began too much abusing him. И все начали. So he felt this stress, suffering. И он такое расстройство, страдание. So his mind went to his kind of spiritual life.
И четыре типа людей приходят к духовной жизни. Кришна says, "Chatur vidha bhajantimam janasya." Krishna says, "Four type of persons come to me." И Кришна говорит, четыре типа людей приходят ко мне. Money. Из-за денег. Oh, I need something. God help me. О, Господь, я нуждаюсь в чем-то, пожалуйста, помоги мне. Those who are suffering. Те, кто страдают. Oh God, help me, Krishna. О, Господь, Кришна, помоги мне. Those who are inquisitive. Те, кто вопрошают. Yeah. What is Krishna? Who is Krishna? Кто такой Кришна? What are the Vedas? Что такое Веды? Let me find out something. И четвертое – это те, кто хотят избавиться от рождения и смерти. Krishna said they are fortunate. Why they come to me and no one else? Они приходят ко мне, а не кому-то другому. So everyone comes with some motive. Каждый приходит с каким-то мотивом. And with that motive in mind, they worship Krishna. И с этим мотивом. The worship of Krishna gives so much taste. Но поклонение Кришне дает такой большой вкус. The devotee forgets why I came in the first place and simply tastes that happiness of Krishna's service. И поэтому преданный, он забывает, ну, для чего он вообще сюда пришел и наслаждается этим вкусом. So, таким образом его ум направился к религиозной жизни, потому что так много он страдал. His family, everyone rejected him. Его собственная семья отвергли его. So he became a bomb. И он стал бомжом. Бомжом. Good word. So he renounced everything and took sannyas. И он отрекся от всего и стал саньяси. In the wife, children, relatives, family members, business. В ведической системе мы не верим в то, что человек должен всю свою жизнь провести со своей семьей, детьми, бизнесом, родственниками. When children are grown up, когда дети вырастают, they can maintain themselves. Они могут сами себя поддерживать. Должны постепенно отдалиться от материальной жизни. And renounce and cultivate spiritual activities. Отречься таким образом и культивировать какую-то духовную деятельность. If that becomes very strong, one can fully renounce everything. И когда он достигает уже такого сильного отречения, тогда... И этот человек принял саньясу. Then to maintain himself, he moved here and there. И для того, чтобы себя поддерживать, он ходил здесь, там. Then many people would disrespect him. И так много людей, они не выражали ему никакого почтения. Low class persons. То есть какие-то низкорожденные люди. Especially in India, there's cat sannyasi. И в особенности в Индии есть кошки саньяси. One cat became very old. Когда кошка становится очень старой, his teeth fell out, у нее зубы выпадают, claws not working. Когти уже не работают. How will I eat, he thought. Как она думает, как я буду кушать, питаться? So he took, like became a monk. И становится подобным монаху. And all mice looking. What is this? Тогда все мыши на нее смотрят. Что это такое? Many years he's eating us. Столько лет он нас ел. Now he's practicing meditation. А сейчас он практикует медитацию. So mice watching him. Om namo bhagavate vasudevaya. Too much he's chanting mantras and meditating. Так много он воспевает мантры, медитирует. Then mice wondering. Никто не может понять. So this is cat sannyas. Это называется такой кот саньяси. So everyone, oh, he's like that. This guy, cat sannyas. И все вот так указывали на него, говорили, нет денег. So some people abuse him like that. И какие-то люди, они его ругали таким образом. Some people would pass air on him. Какие-то люди писали на него. Hey, Baba, meditate on that. О, Баба, помедитируй на это. Here's my donation. Uh,
Он, это мое пожертвование тебе. Yeah. They would pass urine on him. Они справляли на него нужду. Someone would steal his achiman cup. А кто-то у него чашку для ачимана украл. Sometimes they would beat him. Когда-то иногда они его били палками. He's a thief. A criminal. Он вор, он преступник. He is a pretender. Он притворщик. A false person. Ложная личность. But actually he had developed attachment for Krishna. Но в конце концов он развил привязанность. На самом деле он развил привязанность к Кришне. So all this abuse he was getting constantly. И он постоянно получал вот такую ругань со стороны других людей. So he sang one song. И он пел, запел одну песню. This song is in Srimad Bhagavatam. И эта песня, она приводится в Шримад Бхагаватам. So his realizations are very nice. И его реализации, они очень хороши. Chaitanya Mahaprabhu also took this idea as the ideal example for spiritual life and sannyas. И Чайтанья Махапрабху также взял это как идеальный пример для духовной жизни. Everyone is very greedy for wealth. Все очень жадны до богатства. Many people to get wealth even risk going to jail. Какие-то люди даже для того, чтобы получить какое-то богатство, они рискуют своей жизнью и попадают в тюрьму. By stealing. То есть воруют. Selling drugs. Продают наркотики. They risk even their life. То есть они даже рискуют своей жизнью. Жемчуг. Diving for pearls. Diving for pearls, yes. Digging in the earth for gold. Ныряют за жемчугом. Копают. Добывают какие-то самоцветы, например, в горах. Very dangerous, no? Это очень опасно. Will they join the army? Или присоединяются к армии. Вагнер. So much they. If you join army, you'll get so much money. Если вы присоединитесь к армии, то вы получите так много денег. So to get this wealth, people risk their own life. Для того, чтобы получить эти деньги, они рискуют своей жизнью. People work very hard, 12 hours. Люди работают 12-14 часов, очень тяжело. He's thinking, what is this wealth? Money, greed. И он думал, что же это такое, эти деньги, это жадность. He said, all bad things come from this greed. И он говорит, что вся эта жадность приходит из-за денег. Really? Uh-huh. Mm-hmm. So, all right. Yes. Все плохие вещи приходят. Все плохие вещи приходят из-за денег. 15 things he says. И 15 разных вещей он приводит. Theft. Воровство. Everywhere we see, everywhere. Повсюду мы это видим. Why? Greed for money. Почему? Потому что жадность к деньгам. Violence. Насилие. No, by gun or knife. То есть пистолетом или ножом. Кошелек или жизнь. Loan and don't pay back. There also some fight. No? Если ты что-то занял и не вернул, то тоже начинается какая-то бойня. Speaking false things. Когда кто-то говорит ложные вещи. Cheating. Обман. Lust. Вожделение. Anger. Злость. When you give money to someone, they don't give you back. How you feel? No? Если вы кому-то дали денег, он не вернул, как вы себя будете чувствовать? Confusion. Заблуждение. Сведение с толку, да? Заблуждение. Too much wealth and you have so much pride. Если у вас очень большое богатство, то вы очень сильно гордым становитесь. Then quarrel with other guys. No? Постоянные споры с другими людьми. Enmity. People become your enemies. Люди становятся вашими врагами. Then too much money, then comes women. Если слишком много денег, приходят женщины. That gives so much headache as well, so many problems. Это также приносит очень много головной боли, проблем. Gambling. Азартные игры. Intoxication. Интоксикация. All the bad things we see in society, all caused by this wealth. Desire for wealth. Плохие вещи, которые мы видим в обществе, они сформированы вот этой жаждой денег, богатства. These are all bad qualities. И все это является плохими качествами. Therefore, one who wants auspiciousness should avoid the desire for unnecessary wealth. И поэтому тот, кто хочет благоприятного в своей жизни, он должен избавиться от желания богатства.
What we need, just be happy with that. И все, что нам нужно, это просто быть счастливым тем, что у нас есть. He said, this is a song. He's singing a song. Это песня, которую он спел. Even one's own family become against him because of desire for wealth. Даже его собственная семья отвернулась от него из-за того, что они также желали этого богатства. Even one's own brother, sister, даже его собственный брат, сестра, wife, parents and friends, жена, родители, друзья. That relationship broken because of wealth. Все эти отношения разрушились из-за богатства. We've written, no? Parents give some money, then all children fighting for that money. А если родители дают какие-то деньги, то дети сражаются за эти деньги. Husband, wife, divorce, I want this, I want that. И в конце концов муж и жена разводятся и начинают делить это. Я хочу это, я хочу то. Sometimes just for one coin, relationship is broken. И иногда даже из-за одной монеты могут порваться какие-то отношения. So he's saying, I'm very fortunate. I'm very fortunate I have this human form of life. И он говорит, что я очень удачлив, что я получил эту человеческую форму жизни. No. Even the demigods in heaven pray for the human form of life. И даже полубоги на райских планетах, они молятся о том, чтобы получить эту человеческую форму жизни. Demigods live for hundreds of thousands of years. Полубоги живут сотни тысяч лет. But they cannot practice spiritual life. Но они не могут практиковать духовную жизнь. Because so much enjoyment there. Потому что там так много наслаждений. Also no association of devotees. И также нет никакого общения с преданными. And in the lower species, lower planets. В низких видах жизни, на низших планетах. Some insects live only 12 hours. No? Какие-то насекомые живут всего 12 часов. They born, die. То есть они только родились, тут же умерли. So much suffering. Так много страданий. They also cannot practice spiritual. Они также не могут практиковать духовную жизнь. But human being can practice. Но человеческие живые существа могут практиковать. Like here in Krasnoyarsk, right? Как, например, здесь, в Красноярске. Cold. Очень холодно. But we can have heating. Но у нас есть отопление. So here we are hungry, but can eat something. Мы голодны, но у нас есть что-то покушать. Here is not too much suffering in human form. То есть не так сильно страдаем в человеческой форме жизни. Not like animals, trees. Не так, как деревья, животные. They cannot do anything to avoid suffering. Они ничего не могут сделать для того, чтобы избежать этих страданий. But humans can do many things. Wear clothes. Но люди могут сделать много чего. Одеть, например, одежду. Have apartments. Жить в квартире. Tulsitoshika, good sleeping. If tired, can rest. Если устали, можно отдохнуть. See, human means not too much suffering, not too much misery. И человек, значит, не так много страданий и не так много наслаждений. Only human can practice spiritual life. И поэтому только люди могут практиковать духовную жизнь. So this Brahman sang Vijaya. И этот Брахман говорит, especially if you've got human form of life, you should not... Когда он обрел человеческую жизнь, он не должен растрачивать ее попусту на эти вещи. И поэтому, когда он обрел человеческую жизнь, он не должен растрачивать ее на все эти вещи. If one gets this human form, can only practice spiritual life. И если кто-то обрел человеческую форму жизни, он должен практиковать духовную жизнь. Only human beings have intelligence and discrimination. И только у человека есть интеллект и способность к различению. Cats, dog, fish, no ability to understand these topics. У кошек, собак и рыб нет способности понять эти темы. So one who gets human form should not waste this body in just useless activities. И тот, кто обрел человеческую форму жизни, не должен растрачивать свою человеческую жизнь на эти бессмысленные вещи. Even a dog has girlfriend. Даже у собаки есть подруга. Children. Дети. He eats. Она ест. Sleeps. Спит. This is nothing wonderful. Ничего удивительного в этом. Even a cat, mouse, snake. Даже кошка, мышь, змея. Even ant has girlfriend. Даже у муравья есть подружка. So, human being is not for these activities. И человеческая life that way to liberate, которая может пересечь океан рождения и смертей. So one who has a human form, why should he be attached to material things? This is foolishness.
И еврейское тело очень глупо привязываться к миру. So he's singing this song. Он поет такую песню. Делиться этим. Relatives. С родственниками. No, friends. С друзьями. Poor persons. С бедными людьми. Demigods. С полубогами. Should well use wealth in proper way. То есть богатство нужно из других. There's one ghost called a yaksha. Sometimes if someone hides their wealth. Иногда, если кто-то прячет свое сокровище, какое-то богатство. Then he dies. He thinks of that wealth too much. Он умирает и очень сильно думает о своем сокровище. And he takes birth as a special type of ghost called a yaksha. И тогда он получает такую форму жизни, как якша. Okay. In New Zealand was one man I knew. В Новой Зеландии на самом деле вот был подобный. He had so much money. У него было так много денег. No, but he wore red cloth. Но он одел вот эти красные одежды. He had so much money, and he never spent money on anything. Yeah, I won't say his name, but I knew one. Я знал этого парня, не хочу произносить его имя, но у него было так много денег. Even he never bought nice fruits and vegetables. И он никогда ни с кем не делился, никогда не покупал даже хорошие фрукты, овощи. He goes to the supermarket. Он идет, например, в супермаркет. What's half price, like vegetables, yogurt, he buy that. Покупал только те уцененные товары, например, йогурт какой-то, хлеб, фрукты. He never put his money in the bank because government will take tax. И он никогда не ложил свои деньги в банк, чтобы его... Он никогда не ложил деньги в банк, потому что так бы с него взяли какие-то налоги. So he had a heart attack. И у него случился сердечный приступ. And he buried all his money under one tree. True story. И он закопал свои деньги, все свои деньги под каким-то деревом. Of course, nobody knew where he buried it. И, конечно же, никто не знал, где он их закопал. So he was, maybe I will die. So he drew a map. И он подумал, может быть, я сейчас умру, и он нарисовал такую карту и отдал своему другу. Oh, thank God he didn't die. Но он в конце концов не умер. And as soon as he got out of hospital, he ran and dug up his treasure and buried it in another place. И когда он выписался из больницы, то он побежал скорее к этому дереву, выкопал свои деньги и перезахоронил их. I know this fellow. Я знал этого парня. So if he died, he would have become this special ghost called a yaksha. Если бы он умер, он несомненно стал бы вот таким привидением якши. He just stayed there near the wealth, but he cannot do anything with it. То есть он бы находился рядом с этими деньгами, но ничего с ними поделать не мог бы. So one who gets the human form, why should he behave like this type of ghost, a yaksha? Если кто-то получает человеческую форму жизни, зачем ему становиться таким подобным этому привидению якши? No, money is not bad thing. Деньги — это неплохая вещь. With money you can do many good things also. А также с помощью денег вы можете сделать много хороших вещей. So, an intelligent person will use their wealth for the benefit of others. И разумный человек, он будет использовать свое богатство для блага других людей. Youth is not a bad thing. Юность — это неплохо. But you use it for drinking and smoking ganja, that is useless. Но если вы используете это для того, чтобы пить алкоголь или потреблять ганджу, тогда это бессмысленно. Use wealth for good things. То есть использовать нужно для хороших вещей. So an intelligent person should use money, strength, wealth, intelligence to achieve perfection. И разумный человек должен использовать деньги, силу, свой интеллект для того, чтобы хорошие какие-то вещи делать. But I did not do this. Но я этого не делал. And now I am an old man. И сейчас я старый человек. Means I wasted everything. I lost it. Это значит, что я потерял все. So, this is the illusory potency of Krishna. Это иллюзорная энергия Кришны. The souls who don't want to serve Krishna are kept bound by this illusion. И те души, которые не хотят поклоняться Кришне, они связаны вот этой иллюзией. Even dying, they think, how can I enjoy? How can I enjoy? Даже умирая, они думают, как я могу наслаждаться? Как я могу наслаждаться? I read, like, in America, right? That people go to the old person home. Как, например, в Америке люди отправляются в дом престарелых. No. And they have how many years left? 5 years, 10 years. Сколько у них осталось? Сколько там лет осталось вообще прожить? 5, 10, может быть. So what they're doing there, just everyone having sex with each other.
Чем они там занимаются? Они просто вот вступают в половую связь друг с другом. Because so much desire, but no intelligence. Потому что так много желаний, но нет никакого разума. And this disease, this sexual disease is going everywhere in the old person's home. И на самом деле во всех домах престарелых вот эта вот болезнь сексуального желания, она там присутствует. So we should not be like that, he's saying. И он говорит, мы не должны быть такими. We are all in the grip of death. Мы на самом деле все в тисках смерти. Yes. We are all born with a certain number of breaths. Мы уже родились с определенным количеством вдохов. And every day I come and go. Our lifespan is shrinking. И каждый день, с каждым днем наш жизнь укорачивается. Укорачивается наша жизнь с каждым вдохом. So what is the use of wealth? И в чем же тогда смысл богатства? Especially if it means too much attachment to wealth. I mean, these are the cause of repeated birth and death. И чересчур большая привязанность к богатству, она является причиной рождения и смерти. Krishna contains all wealth. Кришна вмещает в себя все богатство. Inside Krishna is the entire creation. А внутри Кришны содержится все творение. I could not understand. И я не могу это осознать. No. So, I think somehow Krishna was happy with me. Но я думаю, что каким-то образом все-таки я порадовал Кришну. Something I have done has pleased him. Что-то я сделал, и это порадовало его. Otherwise, how is it possible all these very good thoughts are coming to me? А иначе каким бы образом все эти хорошие мысли пришли бы ко мне? Okay. Now I have отречение. This will carry me across the ocean of birth and death. И это позволит мне пересечь океан рождения и смертей. I have a little bit of time left in my life. А у меня еще осталось немножечко времени пожить. So I will just what I need to maintain this body, I will accept that much and that much of. Я приму лишь то, что позволит мне поддерживать жизненную силу. Now I know what is my real self-interest. И сейчас я знаю, что является моим истинным интересом. No. I will achieve perfection like Katvanga. И я достигну совершенства подобно Катванге. There was one king called Katvanga. Был один царь, его звали Катванга. He was human being, but very powerful. Он был человеком, но он был очень могущественным. So the demigods would often help him, ask him to fight on their behalf. И полубоги пришли к нему с просьбой сражаться от их имени. So the demigods were pleased with Katvanga. Они были очень удовлетворены Катвангой. Whatever you want, we'll give you. Что бы ты ни захотел, мы дадим тебе. So Katmanga was thinking, I cannot take anything with me at the time of death. И он подумал, я не смогу ничего забрать с собой в момент смерти. So why should I ask for some useless thing? И зачем же тогда мне просить о каких-то бессмысленных вещах? So Katmanga asked, okay, tell me how long I have left in this body. И Катманга сказал, хорошо, скажите мне, сколько мне еще осталось в этом теле находиться? Demigods know, astrology. Полубоги знают астрологию. The movement of the planets influence this material body. А движение планет влияет на это тело. Карма. Карма. No. They're the instruments of karma. То есть это инструмент кармы. But sometimes we're too much angry, too much depressed, too much bewildered, too much suffering. These are the influence of the different planets. Иногда мы можем испытывать какое-то расстройство. Страдания, angry, быть в депрессии находиться или быть злыми на кого-то. И это все влияние планет. Какой-то финансовый кризис может наступить. Sometimes very healthy, very happy, very а иногда successful. Очень удачливые, очень богатые и здоровы. Demigods giving this. Все это дают полубоги. So, he asked the demigods, и он спросил полубогов. Tell me how long I have left to live. Скажите, сколько мне еще осталось в этом теле? So demigods calculate. Полубоги вычислили. King, you have 24 minutes left. И они сказали, о царь, тебе осталось всего 24 минуты. Half a muhurta. Пол мухурта. So, the king fully detached his mind from everything. И царь полностью свой ум отрек от всего, что он. And fully surrendered to Krishna. И полностью предался Кришне.
So in 24 minutes he achieved perfection. И за 24 минуты он достиг совершенства. So this sannyasi Avanti Brahman is thinking, I will do like that. И этот Браман, саньяси, Аванти Браман, он подумал, я тоже так сделаю. So he untied the knots of desire within his heart. И он развязал узлы желаний в своем сердце. Шамбалабха, what do you think of before you sleep? Шамбалабха, о чем думаешь, прежде чем заснешь? What's your dream? Каковы твои мечты? Don't tell us, please. Не говори нам. These are the knots in the heart. Это узлы в нашем сердце. Actually, we are the soul. На самом деле мы души. We have no relation with this world. У нас нет никаких отношений с этим миром. But we have tied the own knots of desire. Но мы завязали эти узлы желания. I will do this. Я сделаю это. Хочу это. If I could do this, I would be successful. А если я сделаю вот это, я стану удачливым. So this Brahman, he untied all those knots of attachment. И этот Браман, он развязал узлы желаний, узлы привязанности. He wandered around the Earth planet. И он отправился путешествовать по планете Земля. Always controlling his mind and senses. Постоянно контролировал свой ум и чувства. Always thinking of Krishna. А всегда думал о Кришне. Nobody could recognize his spiritual position. И никто не мог распознать его духовного положения. And as he wandered free from attachment, he was abused by many, many people. И если бы он пока он ходил такой свободный от всех привязанностей, то он получал свой адрес очень много ругани. They would steal, like we said before, steal his sannyas danda. Они украли его данду саньяси, четки украли. They would beat him. Били его. Spit on him. Плевали на него. Pass gas on him. Испускали газы на него. He had a begging bowl. They would pass urine in it. У него была такая чашка для пожертвований, и они туда справляли нужду. They would make fun of him. Всегда над ним смеялись. Just see this very powerful and great sage. О, посмотрите на этого могущественного и великого святого. He is steady like the Himalayas. Он такой мощный, как Гималаи. Some people would tie him by rope and take him home like a dog. Какие-то люди его связывали веревкой. И вот тогда он и написал эту песню. These people are not the cause of my happiness or distress. Эти люди не of happiness or distress. И это тело не является причиной моего счастья или несчастья. The demigods, the planets, the astrology, happiness or distress. И также полубоги, планеты или астрологии не являются причиной моих радостей и страданий. It is the mind only which is the cause of happiness and distress. Right? Another prayer? Maybe. Конечно, да. Все эти страдания. Because we can choose to accept or reject. Потому что мы выбираем. Collapses or spits on us. We can choose to be angry or not be angry. Если кто-то дает нам посчастливое. The mind is extremely powerful. И ум, он в высшей степени могуществен. The mind attaches itself to goodness, passion or ignorance. И ум, он всегда привязывается к невежеству, страсти или благости. And according to the attachment of the mind comes different situations in life. И согласно вот тому, к чему привязан ум, мы получаем различные ситуации в своей жизни. Krishna is not struggling like I am. И Кришна не сражается так, как я. In his body is two souls. В этом теле находятся две души. Like in a tree are two birds. Как подобно тому, как на дереве находятся две птицы. One bird is us, the individual soul. Одна птица — это мы, индивидуальная душа. We are eating the fruits of the tree. Мы поедаем плоды этого дерева. Happy? Sad. Иногда счастливы, иногда расстроены. And the other bird is not touching the fruits of the tree. Но другая птица, она никогда не прикасается к плодам этого древа. Who is that? И кто же это? Параматма. Параматма. Суперсол. Сверхдуша. He is controlling the movement of every atom. Она контролирует движение каждого атома. He is controlling everything. Она контролирует все. He is giving the fruits of our previous activities.
и она дарует плоды нашей предыдущей деятельности. But he is not affected by our happiness or distress. Но на нее никак не влияют наше счастье и несчастье. So the other bird is just watching. И вторая птица, она лишь наблюдает. Krishna watching us doing all these things, happiness and distress. Кришна лишь наблюдает за тем, как мы испытываем эти страдания и счастье. And the super soldier is waiting when my friend will look towards me. И сверхдуша, она ждет, когда же мой друг посмотрит на меня. Understand? Понимаете? Yep. When we die, super soul takes us to our next body. И когда мы умираем, то сверхдуша переносит нас в другое тело. Everything that happened is controlled by him. И поэтому все это счастье, оно контролируется. Все, что происходит, оно контролируется им. But he is not attached, he is not involved. Но сверхдуша, она не привязана и не вовлечена во все это. So, I am struggling very hard. Итак, я страдаю очень сильно, сражаюсь. But Krishna is not struggling. Но Кришна, он не борется со всем этим. Because Krishna is already enlightened. Потому что Кришна, он уже просветлен. He is my friend. Он мой друг. He is just a witness. Он лишь свидетель. But I have embraced the material mind and body, therefore I am suffering. Но я нахожусь в объятиях материального ума и тела, поэтому я страдаю. And my mind is the cause of entanglement in this cycle of birth, death, old age and disease. И лишь мой ум является причиной того, что я вовлечен в этот круговорот рождения и смерти. What is the goal of charity? В чем является цель благотворительности? What is the goal of following rules and regulations? А в чем заключается цель следования правилам и ограничениям в духовной жизни? What is the goal of hearing from the scriptures? А в чем заключается цель слушания писаний? What is the goal of pious activities? А в чем заключается цель благочестивой деятельности? The goal of all these is only one: to control the mind. Цель всего этого лишь в одном: контролировать ум. If one controls the mind, he has no need to perform any other activities. Если кто-то контролирует свой ум, ему нет необходимости совершать какую-либо еще деятельность. And Situshka, not control the mind, what is the use of so many activities? Если не контролируем свой ум, тогда в чем смысл всей остальной деятельности? All the senses are controlled by the mind. Все чувства контролируемы умом. Eyes, hearing. Глаза, уши. Hands and legs. Руки, ноги. Speech. Речь. Genitals, yeah, hands and legs, all controlled by mind. Все это контролируется умом. So mind is the strongest. He is the strongest of the strong. И ум, он сильнейший из сильных. His power is unlimited. Его могущество безгранично. Who can control the mind controls all senses. Тот, кто контролирует свой ум, он контролирует и чувства. But if you fail to control the mind. Но если вы не можете контролировать свой ум, тогда вы будете бесконечно страдать. Потому что из-за неконтролируемого ума возникают различные споры. И человек становится сбитым с толку. Лишь из-за ума мы начинаем думать, он мой враг, он мой друг. Это хорошо, это плохо. I like this, I don't like that. Я люблю это, мне нравится то, а другое не нравится. It's all because of the mind. Все это лишь из-за ума. Because of the mind, people lose their intelligence. И из-за ума люди теряют свой разум. And they wander in the cycle of birth and death. И они путешествуют по круговороту рождения и смертей. Other people are not the cause of happiness and distress. Поэтому другие люди не являются причиной радости и страданий. Нангаприя always trying to blame someone else for her suffering. Нангаприя все время пытается обвинять кого-то в своих страданиях. Да, we always, everyone doing that. Все делают это. Because it's Sadhu Maharaj's fault. Потому что, ну, это вот Садху Махарадж что-то неправильно сделал. Анирудха's fault. Или Анирудха что-то не так сделал. We cannot blame other people for our happiness or suffering. Мы не можем обвинять других людей в своих в своем счастье и несчастье. This is all due to the mind. Все это происходит из-за ума. If someone beats themselves, who to blame? Если кто-то сам себя бьет, кого обвинять? Right? Мадангопал punches himself. Мадангопал ударил себя. And goes to the police. Look, right now. Приходит в полицию, говорит, смотрите, у меня синяк. Who did it? Кто это сделал? Me. Да. Not working, right? Так не работает.
We always try to blame everyone and everything else for our problems. Мы всегда пытаемся обвинять всех и все в своих собственных проблемах. The only problem is the uncontrolled mind. Но единственная проблема является наш неконтролируемый ум. Some people blame the demigods. Какие-то люди обвиняют полубогов. Some people too much into astrology. Какие-то люди слишком погружены в астрологию. Oh, now Saturn is there giving disturbance. Вот сейчас. Сатурн, да, очень много беспокойств причиняет. Mars means fighting. Он является причиной. Now he's disturbing. Он беспокоит. The demigods are not the cause of suffering or happiness. Полубоги не являются причиной счастья и несчастья. So demigods control the senses. Полубоги, они также контролируют чувства. That's why sometimes someone cannot see properly because that demigod is giving them some karma. Иногда какие-то люди могут потерять зрение, потому что полубоги послали им какую-то карму. Cannot hear. Или кто-то не может слышать. The demigod in charge of that sense is. То есть есть полубоги, которые отвечают за эти чувства. Digestion, переваривание пищи, многие вещи. Who is? Are the demigods to blame for happiness and distress? Стоит ли обвинять полубогов в счастье и несчастье? No. Нет. Is the soul the cause of happiness and distress? Или же душа является причиной страданий и несчастья и радости? No, material happiness nor distress. Потому что, The soul is unaffected by material happiness or distress. Потому что на душу не могут оказать влияние материальное счастье или несчастье. So you can't blame the soul. Поэтому как мы можем обвинять душу? Therefore, the planets are not responsible. И также планеты не ответственны за это. Other people are not responsible. Другие люди не ответственны. The senses are not responsible. Чувства не отвечают за это. Is karma responsible? Лишь карма ответственна за все это. Because of previous bad activities, this life we suffer. Потому что из-за своей нехорошей прошлой деятельности мы страдаем в этой жизни. What's his name again? Как его зовут? Фанис. You believe this? Вы верите в это? Я наслаждаюсь. Some child is born blind. Красотой этого. Чего? То есть насколько эти смысловые конструкции красивые? The beauty of these constructions, like word constructions. Mental speculations. He's just enjoying what you're saying. Okay, but try and practice it. Попытайтесь также это практиковать. Some child is born blind. Какой-то ребенок рождается слепым. Why? Почему? Previous part bad activities. Из-за неблагочестивой деятельности в прошлом. Some child is born in wealthy family. А кто-то рождается в очень богатой семье. Previous good activity. Значит, в прошлой жизни он делал хорошие вещи. So some people blame karma. Какие-то люди обвиняют карму. Oh, because of my karma, I'm unhappy. Because of my karma, I'm successful. Из-за своей кармы я счастлив. Из-за своей кармы я, наоборот, очень неудачлив. But this is not true also. Но это также неправда. Because karma not affected dead body. Потому что карма не оказывает влияния на это тело. No, that is soul. Это душа. And soul not affected by karma. Оказывает карма лишь влияние на это тело, да? Но она не оказывает влияния на душу. We cannot blame others. Мы не можем обвинять других. We cannot blame ourselves. Не можем обвинять себя. Means this body. Это тело. We cannot blame the demigods. Не можем обвинять полубогов. We cannot blame karma. Не можем обвинять карму. We cannot blame God. Не можем обвинять Бога. Ragnarok. No. Who is to blame? Кого же обвинять? What is the cause of happiness and distress? Что является причиной счастья и несчастья? Can we blame time? Можем ли мы обвинить время? No. Нет. Because time is equal for everyone. Потому что время одинаково относится ко всем. We cannot blame time. Также не можем обвинить время. Here an example is given. No? Здесь он дает пример. A fire does not burn itself. Огонь не жжет самого себя. Anyway. And cold weather does not harm snow. Холодная погода не вредит снегу. In the same way, the soul is not
affected by all these things. И таким же образом все эти вещи не оказывают влияния на душу. Who I'm becoming angry at? На кого я злюсь? Is it the false ego? Это ложное эго? No. The false ego is to blame. И оно исходит из ума. I am Damodara. I am from Australia. Я Damodara. Я из Австралии. Я This is all false ego from the mind. И все это ложное эго, исходящее из ума. I'm good looking. Я хорошо выгляжу. Я очень разумен. I'm ugly. Я ужасен. I'm very unlucky. Очень неудачный. This all comes from the mind. Все это исходит из ума. So the vision of this world comes from the mind. И поэтому видение этого мира исходит из ума. But the soul is separate to that also. Но душа не имеет ничего никакого отношения ко всему к этому. A person who understands the transcendental nature of the soul is unaffected by the mind or the intelligence. И тот человек, который понял свою духовную природу, он становится свободным от ума и ложного эго. So who's to blame? И кого же обвинять? Mind. Ум. But soul is separate from the mind. Yes. Но душа не имеет ничего общего с умом. Then he's saying one famous verse. И тогда он произносит один известный стих. Unfortunately, internet is not working. К сожалению, интернет здесь не работает. The only first line I know. Но я знаю лишь первую. I will cross over the ocean of birth and death by being fixed in remembrance of Krishna. Я пересеку океан рождения и смертей, зафиксировав свой ум на Кришне. This is famous declaration of the Advaita Sannyasa. И это его является как бы очень известным украшением Адвайты Саньяси. When he took sannyas, Chaitanya Mahaprabhu chanted this same verse. И когда Чайтанья Махапрабху принял саньясу, он также произнес этот стих. My attachment to Krishna, easily I will cross over this insurmountable ocean of birth and death. И благодаря привязанности к Кришне, я очень легко пересеку этот океан рождения и смертей. And all the previous gurus have also affirmed this process. И все предыдущие гуру, они также подтвердили этот процесс. So by devotion to Krishna, that is the only way to control the mind. That is the only way to cross the ocean of birth. И поэтому привязанность к Кришне — это единственный способ пересечь океан рождения и смертей. И май. So, fixing his mind on Krishna. Нужно как бы зафиксировать свой ум на Кришне. He became fully detached from everything. И зафиксировав свой ум на Кришне, он полностью освободился от всего. He gave up all depression. Он избавился от всей депрессии. He left and traveled the earth. Он ушел и начал путешествовать по земле. And whenever someone would torture him, и кто бы ни пытал его каким-то образом, he would sing the same song. Он пел всю одну и ту же песню. That is from verse 11th verse, 15th verse, he made this song. Therefore, there is no other force in this world which can disturb us except our own mind. И поэтому нет никакой другой силы, которая может побеспокоить нас в этом мире, кроме нашего собственного ума. Therefore, Krishna says in Bhagavad Gita, the uncontrolled mind is the worst enemy of the soul. The controlled mind is the best friend. И поэтому Кришна говорит в Бхагавад-гите, неконтролируемый ум – это главный враг живого существа, а ум, который находится под контролем, это самый лучший. And the only perfect manner of controlling the mind is to remember Krishna. Says, this is the essence of the yoga system. И Кришна говорит, это суть системы йоги. So Krishna spoke this to Uddhava. И Кришна произнес это Удаве. 5200 years. Gives the benediction. Кришна дает благословение. Anyone who listens to this song. Кто бы не услышал этот стих.
эту песню или произносит эту песню другим with full attention, с полным вниманием, will never be captured by happiness or distress again. Никто не будет более схвачен счастьем или несчастьем, охвачен. So mind is very, very powerful. И таким образом ум является очень-очень могущественным. King of all senses. Это царь всех чувств. Who can put up a hand and say, I control the mind? Кто может поднять свою руку и сказать, я контролирую свой ум? Even very, very big, powerful persons in this world can be captured by the uncontrolled mind. Даже очень-очень большие, могущественные личности в этом мире находятся под влиянием своего ума. Remember Bill Clinton? Помните Билла Клинтона? So powerful man. Такой могущественный человек. And he had some affair with some young girl. И появилась там очень симпатичная девушка, секретарша. So famous, so powerful. Такой известный, такой могущественный. Uncontrolled mind? Но неконтролируемый ум. Lost everything. И он потерял все. So very hard to control the mind. Очень тяжело контролировать ум. His mind is mad. Потому что ум сумасшедший. Like a mad person, no one can control. Подобно сумасшедшему человеку, никто не может его контролировать. So in this age of Kali Yuga, the easiest process to control the mind is loud chanting of the holy names. И в этот век Кали Юги единственный способ контролировать ум – это громкое воспевание святых имен. And also by hearing about Krishna. И также слушание о Кришне. Easiest process to control the mind. Это самый простой способ контролировать ум. Especially chanting the names of Krishna, mind can be absorbed in that. И если мы в особенности повторяем имена Кришны, погружаемся в это, то ум он. Especially we chant loudly. Особенности, если будем повторять громко. And especially many people come together and chant loudly. И в особенности, если много людей будут вместе собираться и воспевать громко. To loudly chant Krishna's name, form, qualities, and pastimes. This is called kirtan. И громкое воспевание имени, качеств, лил Кришны, это называется киртан. And when many people come together, that is called sankirtan. А когда много людей собираются вместе, это называется sankirtan. Param vijayate. Shri Krishna. Shri Krishna sankirtan. Chaitanya Mahaprabhu said. All glories to the congregational chanting of the. Вся слава совместному воспеванию святых имен Кришны. Четодапанам, маджанам, махадавагниневапанам, шрейкоривачандракам, витаранам, видьяварджиранам, анандам, будивадханам, пратипадам, пунамритасвадханам, сарватмаснапанам, парамвиджая Кришна Кришна Кришна. All glories to the congregational chanting of the names of Krishna. Вся слава совместному воспеванию имен Кришны. It extinguishes the blazing fire of material existence. Он гасит пылающий огонь материального существования. It cleanses the mirror of the heart. А также очищает зеркало ума, зеркало сердца. When you take a hot shower, so much steam on the mirror, you cannot see anything. Как, например, если вы принимаете горячий душ, то так много пара на окне, на зеркале, что вы не можете себя увидеть. You cannot see yourself, you cannot even see the mirror. Вы не можете увидеть ни себя, ни зеркало. So you have to clean that. When the mirror is clean, you can see yourself. You can see everything. Если вы очистите это зеркало, то вы сможете увидеть себя. Right, good sleeping, Tulsi Toshika. So this chanting of the holy name cleanses the mind. И это воспевание святого и святых имен очищает ум. Then you can see yourself, you can see Krishna. Тогда вы можете увидеть себя и увидеть Кришну. It causes all good fortune to come. И это является причиной того, что вся благая удача приходит в нашу жизнь. Тот, кто воспевает Кришна, Кришна, все знание приходит к такому человеку. Ocean of happiness expanding always. И этот океан счастья, он все время расширяется. Right, Анангаприя, tasting the ocean of happiness. Анангаприя испытывает вкус трансцендентного океана. Every syllable we will taste new and new happiness. И с каждым слогом мы будем испытывать все новое и новое счастье. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Each syllable brings some new experience. А каждый слог дает какой-то новый опыт. All glory to the chanting of the names of Sri Krishna. Вся слава воспеванию святых имен Шри
Кришны. We'll sing a little bit, then you can have, if you have any questions. Немного споем, и затем можем задать вопросы.
Thank you.